никто не сказал. Я сплю, короче, просыпаюсь в школу я вставала в 7, а уже было 8 часов. Я такая, не торопясь, знаете, через полчасика буду выходить, в 7:30 как раз нормально, в 8 буду в школе. Ну, такая выхожу, пустота. Тишина, людей нет, все вымя. Я чё, в зомби-апокалипсисе? Кого нет? Да странно, мне самой уже страхово, подхожу в школе, тишина. Смотрю на время нормальное, 8:10, все, я успеваю нормально, 8:30 урок. По-настоящему было уже 9:10, то есть урок уже идет. Такая поднимаюсь в класс, тишина. Ребят, реально стало стрёмно. Захожу, все сидят, на меня улыбаются, смотрят. Одноклассник. Ты чё, время забыла перевести? Чё? Родители, которые ни слова мне об этом